Привет, ребятки! Сегодня я вам покажу замечательный лайфхак. Каждый раз, когда наливаем колу в стакан, мы испытываем одну и ту же проблему. Кола начинает пениться. И мы тратим драгоценное время, пока ждем, пока вот эта пена усядется. Зачастую полстакана бывает пены одной. Но, к счастью, есть простое и эффективное решение этой проблемы. Предварительно плесните немножко коньячка, виски, бренди или, как в моем случае, бурбончика на дно стакана. А после этого наливайте колу и смотрите за результатом. Вы видите? Никакой пены. Результат просто удивительный. А вкус и эффект вас обязательно порадуют.